Мы с Лесью между двумя озерами и Утковым. Едем туда. Вели какого-то здоровенного дерева посреди поля. Мы идем туда. Мы с Лесью попали на стрелу. А там матч идет. Но у нас нет билетов. Жан, люди с матча идут. Нет -нет. Я бачу очень дивный транспорт. Одни выкрикают по и еще левый берег. Лиса, в первый раз. Ну еще что такие кричалки? Мы на футболе. Мы сегодня на Днепре. Можно у меня и прическу. Так, мы выстрелили на Днепр, поехали дальше. Мы нашли обхидный путь по дамбе. А здесь забор. И мы так вот проходим и мы этого забора. Сейчас немножко в пропасть спустимся. Ты что, меня бьешь? Ты комаров сбиваешь на мне или что? А? Тут так много. Лучше крепко. Мы находимся на самой вонючей настоящей дамбе Леси. Объехали тут. И приехали на наш летящий Майданчик. Да. Вот тут будет. Муж, какая красота. Лиса забралась и говорит, я не знаю, как с листа. Будешь прыгать?